все-таки собирались вокруг приносочки. Знаете, чья очередь, чья черга, черга Гришанчика. Гришанчик пиде на щепление. Сейчас найдем его паспорт. И паспорт ветеринарный. Гриша, девиз, это твой паспорт. Ой, испугался, испугался, написано Гриша. Побачимо. Все щеплены есть. Мы-то на опоздали. Бачишь? А, нет. Девятого или восьмого. Непонятно. Ну ничего страшного. Я что месяц мы опоздали. Сейчас побежим. Побежим зараз до ветеринару. Да, Гришанчик? Да, мой смесочек. Бегом в приноски. Прогуляемся по улице. Не смотрите, мне не не дуже. Ца идея подобается. Ночь у делят. Побежали? Гриша, Гриша, что все-таки? Самый темный такой, лагидный, культурный. Це понти. Остальные все такие дикуни, дикуни просто, просто дикуни. Что это такие? Сейчас пойдем. На вакцинацию треба... На щепление треба пойти. Все. И это будет очень швидко. Давай. Вот пришли на щепление. Сейчас будем Гришанчика делать щепление. Ты Сказу? Сказу, фандикопения, фанлик... ремонт Угу, угу. Каждый год треба. Да. Угу. И всю дорогу он не блин, так нервы делал, пока я сюда пришел. Пончик так не робит. Хотя он жив на улице 12 или 10 роки. А ты всю жизнь живешь в квартире. Угу. Гриша, да я тебе выпущу, зайчик. Что это такое? Что это такое? Вьешь себя, как не этот, всю дорогу. Ну, что ты хочешь? Так ты какой же рих надо на щепление пойти? Все. Все все-таки. Пончик себе не вел вчера так, как вы. Пончик красунчик просто. Что такое? Угу. Зато посетить, дивись. Зробили тебе, тобі твої жеплені до наступного року. Угу. Сиди, обіжайся. Обіжайся. Можна узнати, чого ви тут все а? Бачите? часник, ніяк не ні м'ясо. М'ясо буде попозже. пьезнейше будет. Все, по домам, по кроватам, по коробкам. Бегом. Ты что тут? Это тебя ты стесуется. Федя. Чеснок. М? Маличечка. Вы все поняли? Гречанчик. М? Попозже будет мясо. Я знаю сегодня сделали грещенчику, несчастному грещенчику, бедному грещенчику. Зарубили щеплени. Ну, а? ничего, ничего. Свет треба, разврик треба. Ну, я тебе обитав, что попозже будет мясо. Будет мясо. Не стесняйся, смотрите. Бачите, как сыпется свет шерсть. А мы только пылесосили. Что все такие? А, ага, ага, такие, такие. Видите, а какие они ждут, ждут. Миасочка, где Миасочка. Они, знаете, такие умненькие. Я возьму нож в руки и возьму досочку. Они поймут, понимают, что я сейчас буду мясо резать. Да, я мясо сейчас режу, кроме чеснока. Но это мясо только с рынку. Не для вас. Для вас мясо с морозильника. Разморозится, я вам дам. Вот и все. Вот я пошел. Сухие корм есть. сухие корм есть. Боже мой. Такой творил. Такой творил по дороге вот этот Гриша бессовестный. Миукал в приноске. Такой творил. Такой творил. Блин, нам еще предстоит вести до ликаря Любимочку. Вести на Маркизочку. Ой, ты мой ты мой, мой бульчик. Ты самый хороший такой. Спокойненький. Всю дорогу вчера ничего не робив. Сидел, смотрел, подцикавился, все отбывается на улице. А вот это так творили, вообще. Ужас, я тебе хочу сказать, Гриша. Ужас. Не все равно, а? Тебе не все А я думал, ты будешь себя нормально вести. Все это тебе было, а? Водишечка. Малишечка, ты думаешь о всяких такой, да, приключение, да? Думаешь, а, а, садите. Ну, не хитрая она, сзади ты. Красивая, но хитренькая, хитренькая такая. Ага, вот такие у нас. Такие, боже мой, пулячка ты наш, ты наш красунчик. Такой чемный хлопчик, такой халюсенький, красунчик. Вдячный такие знает, что везут его на громик, везут его к врачу, везут его просто так никуда не везут. Знает, это для его счастья, для его здоровья. Вот дети, которые росли в квартире, балованные, балованные такие, знаете, это на эти глаза. Ага, а что ты, Ой, ребятки, ребятки. Петруша. Побачимо, как я, ты будешь себе вести коли тебе будут робити щеплення. Побачимо. Тоді когда робили первый раз, ты, был, ты была маленькой, нормально. Сейчас побачимо. Как по дороге ты будешь соби, как будешь вести. А? А? <рислушать> вот <рисовать> а такие полосатенькие красивочки. Красунчики, красунчики, будем по позе будем мясо есть. Такая рубрика, как завжди. Будете в комнате сидеть, пока еще чекать будете в комнате, чтобы я не порезал свои пальцы, а то не дадите. Вот единственный, кому можно сидеть, около меня, это пончик. Вам нет доверия, вы не можете. Вы такие дикуни. Дихунчики такие. Повалашки, повалашки. Хитруши такие. Хитруша такая. Хитруша. Ага. Uh -huh. uh -huh. Ну давай еще раз. Uh -huh. Вот такие красунчики. Ага. Uh -huh. Шо? Что ты там говоришь? Шо? Она вообще, загали не может холиночку сидеть без дела. А Обязково что-нибудь придумает и начинает. Она сейчас что задумала что-то нехорошее. Неизвестно, что будет. Нет? Вот этот огонь в ее глазах. уже, уже. Уже. Без дела нияк не может сидеть. М -м -м. А Яка она. Боря. Вот такие у нас дулички. Красунчики наши. Федя, ты еще круги делаешь? Вокруг мусорника. Я там чеснок чищу. Что ты хочешь? Там пакетики с под мяса, да? запах еще. Вот такие они. Да? Вот такие. Бачите? Я их не зачинял в комнату. И вот, вот результат. Вот тот чемный -то хлопчик там сидит и чекает. А вот эти, кстати, дикари. Дикари просто. Бедненькие. Голодненькие. Худенькие такие. Несчастные. Жили на улице. Только что мы их забирали до дома. До себя. О, о не дают, не дают. Вот, я им режу мясо. О, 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 о. Видите? О, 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 о. На, бери, бери несчастный Федя, бедненький. Кушай, изъешь этот кусочек, шматочек. Все, ты задоволен? Теперь отсюда бегом ждать, чекать треба, пока я дорежу до конца. Все вам ясно? А то зачиняю, снова... Боря, Бегай сюда. Что? Чика Что с О, умная, умница, красавица, Крас... красунчик, пончик. А вы еще? Сидит. Сол. Боря, сидит. Сол. Вались. Ты ми красунчик. Булечка. а, сади, Хорошенький такой. Зути, на него. А, глянь на него. А, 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 а са, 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 са. Са, са. мы все, на этих мы... Ну, все, все. на глазики. Детки, халюсенькие, зай, зайчики. сади, Молодцы. час раздам. Маловочка, ну ты поколение фастфуда. Где? Ешьте, ешьте, смачного вам. Смачного вам, ешьте. Это девиз на пончика. Культурненько, жует, жует. А ты так швиденько зив и все. угу. На, на. На, на, не смотри ему в тарельку, на. На, все. Все, Гриша справился. Гриша, ты справился? Ты жевал ход? Красунчик, красунчик. Все, пунчик смакует. Красунчик наш, красунчик. Жует, повильно. Угу. Все не заважайте пончику. Что это такое? Не гамбит меня перед подписниками. Будь ласка. Как два волка. Смотри. Не на жери. Два черно-белые, не, на жери. Пончик красунчик. Все, все ты так на меня смотришь. Лапочки, лапочки. Боже мой. Бедненькие такие, несчастненькие. Мясо не бачили взагалі в житті. Сегодня первый раз смаховали мясо. До этого не знали бедненькие. Жили на улице всю жизнь. Все вот такие. Пончик, ты красунчик. Ты красунчик. А ну, крути хвост свой. Иди на срапунчик. Иди. Ага. Ага, вот такой путь. Ай, такой зайчик, ай, такой мой халюсик. дорогие глядачи, какие они. Дякую вам за ваши подобайки, за ваши комменты, за то, что вы на нас подписаны. Кто не подписан, подписывайтесь, будь ласка. Дякую за все. Пока. Молодец, молодец, красунчик, красунчик.